Здоров, служивый. Добрый вечер. Или ты не служивый? Служил. Нет, я другое спросил. Извини сейчас. Арю, <как> служивый ты? В данный момент нет. В данный момент нет. А сколько тебе лет? Запасть 26. А, ты офицер, что ли? Нет, почему офицер? Нет, просто в запасе. Уволился по окончанию срочной службы. Так точно. Звание каком? Младший сержант. Ну, видишь, молодец. Значит, Амиляров за него. Ну да, характеристика хорошая. Хорошая. А почему не хочешь пойти на, так сказать, продление службы, на контракт, например? М Наверное, мои жизненные интересы не связаны с армией. Ну, как я э, проходил, так сказать, проверку в э, внешнюю разведку, но психолога психологу завалили, и как-то понял, что это не мое. Во внешней разведке, кстати говоря, меня всегда вот, э, э, волновал вопрос. Еще с 90-х, начала 90-х годов. Вот мы одна из немногих стран в мире, другие такие же, как мы. Это страны бывшего Советского Союза, в которых существует служба внешней разведки. Как ты думаешь, почему так? Не знаю. Честно, не задавался этим вопросом. Ну, давай вместе подумаем. Ну, ты хорошо, ты так же, так ты так же так блогер? Правильно, я понимаю? Нет. Нет. Ну, у тебя хороший микрофон, я вижу. Ну, это для удобства. Для, для удобства. работы. Понял. Хорошо, я не настаиваю. Почему у нас существует служба внешней разведки? Ну так я говорю, я понятия не имею. Если вы дадите пищу для ума, возможно, подумаем. Давайте вместе, давайте вместе с вами подумаем. Вот обычно в странах мира разведка это служба, которая занимается добыванием разведывательной информации на территории противника. Ну то есть по умолчанию, угу. по умолчанию Но... на территории противника. Разведка это та, которая работает добыванием информации на территории противника. То есть по умолчанию. Я понимаю, я сам разведку ну, вот служили в войсковой разведке. Это же не одно и то же, ну что бы. Ну, у меня не совсем войсковая разведка. Ну, у меня специализированное подразделение, которое на глубины разведки в Все равно это разведка не стратегическая. Ну, а, да, а служба общем внешней чем... разведки это разведка стратегического уровня. Так вот, э -э -э само понятие разведки подразумевает работу на территории противника. Почему у нас существует служба внешней разведки? То есть, иными словами, на нашей территории тоже какая-то разведка ведется и тоже какой-то противник есть? Ну, потенциально, конечно. Мне кажется, есть. Существуют кажется. ли ограничения в уставах наших специальных служб деятельности на территории собственной страны разведывательной? Не знаю. Существует. И в законе существует. А служба внешней разведки, как э, изжиток, пережиток Советского Союза, осталась. То есть наличие, само наличие внешней разведки подразумевает наличие внутренней разведки. То есть подразумевает, что э, разведывательную деятельность мы должны вести и внутри своей страны. Разве это нормально? Против своего народа? Ну, почему против народа? Ну почему нет США службы внешней разведки? Во Франции, во Великобритании, во Китае даже нет. А у да, нас нет, есть. Нет, нет. значит, кто нужен. А, ну то есть вы не задумываетесь. есть идею, да? да? Ну, то есть есть враг на территории соседних государств, где мы ведем разведывательную деятельность, и, собственно, родурак, где мы тоже ведем разведывательную деятельность. Ну, какая-то дикость, как по мне. Я понимаю, Советский Союз, я понимаю Советский Союз. Там действительно среди стран Советского Союза были страны, которые ну, не хотели быть в составе Советского Союза. И разведывательную деятельность нужно было вести на территории СССР. Хотя это было незаконно даже по советским законам. КГБ не имел ну, права. Читаю, КГБ читаю, не имел есть. права вести разведывательную деятельность на территории СССР. У же есть тоже субъекты в нашей стране, которые нестабильны. Не, нестабильно да. и вражеские это же не одно и то же, правда? Ну, где нестабильно, там и вражески настроены. Ну, разведка – это действие против врага. А где у нас внутри ну, враг? Вы можете назвать субъекты России, которые являются для нас вражескими? Ну, который когда-то был, конечно, могу назвать. Всем это известный, давно известный факт. Ну, вы хотите назвать Чечню? Ну да. Вы хотите сказать, что Российская Федерация ведет деятельность разведывательную на территории Чечни? Может быть, контрразведывательную? В том, числе... в том числе тоже. Ну, то есть Россия считает субъекты Российской Федерации э, вражескими э, агентами, если ведет вражескими странами, если ведет на их, деятельность разведывательную деятельность, на их территорию разведывательную деятельность. Но почему она должна быть сразу врагом? И, ну, типа, то есть, Потому что на своей земле ведется контрразведка. Разведка ведется по определению самого смысла термина разведка на территории врага. Ну что мне вам объяснять, если вы служили в, войсковой, ну, в глубинной разведке? Ну так на территории наших субъектов не может быть врага потенциального. Тогда это не наш субъект. Ну, в чем-то я согласен. Тогда мы в двух шагах. Ну, понимаете, если мы не живем вот эти вот совковые шаблоны, мы будем очень быстро двигаться к тому же итогу, к которому пришел СССР. Угу. Интересная мысль. Ну, вам так не кажется? Я просто хочу вашу мысль услышать. Не, мне так не кажется. Аргументируйте. Мне садится сейчас экран, подождите. Разве. Все. Здорово. Все? Разведчик. Что ты такой тупой, разведчик? Что ж ты типа, щенка-то вокруг пальца? Плохо ты учился, разведчик. И разведчик из тебя говно. В общем, говно-то, они не разведчик. Разведчик глубинная разведка. Контора глубокого бурения, КГБ, контора глубокого бурения. Только буришь что ты по верхам в силу своей легкой эстетической недоразвитости. Нет, Мачоман, я юрист.